Первый вопрос, который надо будет озвучить. Этот вопрос касается перезаключения договоров на поставку электрической энергии в город Желтые Воды. По информации, которую я получил от представителя сетей электрических, в городе меняется поставщик электрической энергии. Если раньше электрическую энергию по договорам поставлял ДТЭК, Днепр Облэнерго, то сейчас... В соответствии с разъяснением НКРФ, в том числе поставка электрической энергии в город Желтые Воды будет осуществляться другой организацией, той, которой принадлежали сети. Вот в связи с тем, что сети принадлежат другой организации не ДТЭК, и в связи с тем, что эта организация получила лицензию, поэтому было разъяснение, что поставка электрической энергии занимается на территории тот, чьи сети на этой территории находятся. Поэтому, ну, юридическая лица уже знает, наверное, получили соответствующее предупреждение о том, что надо будет перезаключать такие договора. Эта организация находится у нас по улице Хмельницкого в бывшем доме пионеров. А ДТЭК у нас находится тоже по Хмельницкого, только в помещении, которое раньше занимала аптека. Чтобы вы понимали территориально, где кто находится. То есть сейчас поставка электрической энергии со следующего года будет заниматься та организация, которая находится в доме пионеров договор, который есть типовой, содержит следующий пункт. То есть не надо здесь там, расторгать там, чего-то и так далее. Просто необходимо будет заключить договор с этой организацией. А в этом договоре будет написан пункт, с какого, с какого события этот договор будет действовать. Договор будет действовать с того события, когда у них в распоряжении будет электрическая энергия как товар. То есть у вас будет на данный момент два договора. Один договор будет с Днепропетровской Баленерго, другой договор будет с электрическими сетями, которые в будущем, в будущем, в следующем году, предполагается, будут поставлять электрическую энергию в город Желтой Воды. Одновременно два договора не будут действовать. Будет кто-то один поставлять электрическую энергию. Либо ДТЭК, либо ЦЭМ. Центр электрических мореж. Это я хочу предупредить. Значит, если кто-то там что-то не понимает, на следующей неделе, скорее всего, у нас будет проведен семинар в исполкоме. Будет дано объявление в СМИ, будут приглашены все желающие. В основном это физические лица, потому что с юридическими лицами просто общаться, им направляют письма, они предоставляют представителя, тот едет в организацию и им разъясняет, как надо поступать и какой договор надо заключать. А физические лица, их очень много у нас, потребителей, поэтому с ними будет проведен отдельный семинар. Самая большая проблема будет с теми, кто не проживает в желтой воде, кто уехал на заработки. Как правило, по статистике, где-то на жителей Украины 46 миллионов, у нас пропорция примерно такая только в тысячах 46 тысяч. В городе Желтые воды примерно 5 тысяч на заработках, так как ну, на выезде, так как в Украине 5 миллионов на выезде. Вот примерно такое соотношение. Но с ними больше всего будет проблем, потому что если квартира пустая, людей там нету, есть проблема. Никто не сможет перезаключить договор. Вот, то представители этой организации, которые будет поставлять рейтинг, будет обходить все квартиры. Все квартиры они будут обходить. Создана рабочая группа, есть графики у них. Ну, на на семинаре они все это разъяснят вам. При, э, руководитель области с, с областного представительства все разъяснит, на все вопросы ответят они, если кому что непонятно будет. Вот. В конце концов, я не думаю, что будет э, разрешаться вопрос путем отключения. То есть в конечном счете, если кто-то не захочет, э, скажем выполнять требования нормативных документов, то возможно действие по отключению электрической энергии. Но я думаю, такого в городе мы не допустим. Все решится мирным путем, путем заключения дополнительного договора. Вот и все.